Военный преступник Игорь Гиркин Стрелков снова заговорил о будущем военном поражении РФ в войне против Украины. Он ожидает, что успех украинского контрнаступления запустит в России разрушительные процессы. Стрелков заверил, что не разделяет оптимизма Кремля по поводу контрнаступления ВСУ. С его слов, украинцы еще не вели в бой основные резервы. А это значит, что основной бой еще впереди. Стрелков ожидает, что все станет понятно к концу нынешнего месяца. Все это висит на тоненьком волосочке. И волосочек это называется линия фронта. Если враг ее оборвет, у нас посыпется все. Посыпется не только фронт, может посыпаться вся наша государственность, вся властная вертикаль, вся стабильность, при которой на фронте люди в грязи, в грязи гов... и в крови по уши, а в 200 километрах в ТУ вообще все нормально. Пиво, праздники, презентации и Петербургский экономический форум, на котором наши либералы просто демонстрируют все совокупности, что ничего не произошло, что мы по-прежнему хотим глобальный мир что по-прежнему очень хотим замириться с дорогими западными партнерами и что всю эту историю с СВО мы хотим, чтобы закончили как можно скорее и любой ценой. Диктатора РФ Путина он назвал верховным некомандующим, сказав, что тот не хочет победы в войне, а надеется на договорняк с Киевом. Я был в шоке. Еще раз убедился, что наш верховный некомандующий не собираются побеждать в этой войне от слова совсем. Более того, он не видит необходимости в этой победе от слова совсем. И совершенно не понимает, что никакого компромисса нет и никогда не будет. А это значит, что тот, кто не хочет побеждать в войне, обязательно потерпит поражение. Это ужасно. Гипотетическая ситуация, что враг вдруг прорвал бы фронт на запорожском направлении. Это было бы кошмар. Но лучше бы было, если бы он прорвал фронт, а президент сказал, что мы будем воевать до победы и обозначил бы необходимые мероприятия. А что мы услышали? А мы услышали, что вообще у нас все хорошо. У нас заканчивается 16-й месяц войны. Великая русская армия с колоссальными историческими военными традициями только пассивно обороняется против превосходящего численно врага, а у него все хорошо. И он по-прежнему уверен, что вот сейчас от объема это наступление и враг, от нечего делать, сядет за стол переговоров и примет наши условия. А враг не сядет и не примет. Вся надежда наших кремлевских старцев жителей планеты розовых пони на договорняк. Более того, они сами себя, видимо, убедили, что он просто неизбежен. Вот только враг этого убеждения не разделяет. От слова совсем. С чего в Кремле решили, что если они отобьют это наступление, что к ним прибежит пан Зеленский и попросит мира? Во! Не прибежит он с таким подходом руководства страны к войне, какие бы победы ни одержала наша армия, мы эту войну проиграем. Подписываемся на канал, ставим лайк, жмем на колокольчик и пишем комментарии. Российское военное командование может объявить всеобщую мобилизацию в ряды вооруженных сил РФ уже этой осенью. Такой прогноз дает Гиркин и объясняет почему. Из 135 тысяч контрактников, которых инобороны на РФ набрала на войну с Украиной, большинство уже убито в тяжелых кровопролитных боях. «Мобилизацию, скорее всего, объявят осенью. Просто потому, когда министерство обороны, которое сейчас отчитывается, что мы набрали 135 по -моему, тысяч контрактников, стыдливо признается, что из этих 135 тысяч уже значительная часть выбита в боях, очень тяжелых боях и кровопролитных не только для противника. А еще больше – это те же самые мобики, которых просто перевели в контрактники. Это не плюс 135 тысяч. Это из имеющегося 1070-80 просто перевели в другую категорию. Не буду, не знаю точных цифр, а может и больше. И когда выяснится, что у нас снова в ротах по 20, по 30 человек, и это хорошая рота будет считаться, когда выяснится, что враг превосходит нас не в три раза, а в четыре или в пять, все равно мобилизацию придется проводить. Также Стрелков добавил, что главе ЧВК Вагнер, Пригожину, выгодно поражение армии РФ на любом участке фронта, так как тот не хочет подписывать контракт с Шойгу. Вероятно. Пригожин, даже получив распоряжение президента, постарается затянуть его исполнение как можно более и далее. Почему? Потому что если враг все-таки прорвет фронт и станет вопрос о необходимости переброски на место прорыва срочно крупных резервов, может оказаться, что уже к Пригожину придут на поклон и скажут, Евгений Викторович, без вас никак, на любых условиях выдвигайтесь. И он снова будет на коне. В этом отношении Пригожину, на самом деле, и он этого, в общем-то, плохо это скрывает, выгодно поражение вооруженных сил Российской Федерации на любом участке фронта. Будь то под Бахмутом, будь то на Южном фронте, будь то где бы то ни было. Потому что он, увенчав свою лысую башку венком победителя там, где на самом деле надо бы под суд отдавать. Это я имею в виду вот этот кровавый штурм Бахмута, который и привел нас к полной потере стратегической инициативы и оставил без резервов на данный момент. Он тогда будет на коне и сможет сказать, вот видите, вот без меня же никак, без меня же невозможно, принимайте мои условия, и тогда я, может быть, вам помогу. Пусть собаки лают друг на друга и дерутся за кость. А Украина идет уверенным шагом до своей победы. Верьте в ВСУ. Верьте в наших героев. Слава Украине.